Decent machinery, decent services. Contact us now. Инновации в области двигателей, интегрированные в центробежные вентиляторы машинеры, включают высокоэффективные двигатели, частотно регулируемые приводы и интеллектуальные контроллеры двигателей. Эти технологии повышают энергоэффективность, обеспечивают точный контроль и мониторинг производительности в режиме реального времени. Клиенты получают выгоду от снижения энергопотребления и повышения эксплуатационной гибкости. Как производитель-экспортер, мы постоянно внедряем новейшие технологии двигателей, чтобы обеспечить нашим вентиляторам оптимальную производительность и экономию энергии. Decent machinery, decent services. Contact us now.